сейчас они проявили кроме еще отваги которая присуща да мужчинам они проявили еще очень серьезную гражданскую позицию потому что посмотрите их сначала пытались силой не получилось давайте их разводить милиция с народом не получилось там давайте каких-то там мам им возили там показывали да не получилось давать с этой стороны там кресты какие-то они ставят там еще что-то это все пройдет но честь которая сегодня появилась у милиции благодаря этим ребятам. Отвага, которую они проявили. И все, что с ним связано, оно останется. Я вообще считаю, что у нас будет инициатива, когда все завершится, чтобы сотрудникам правоохранительных органов, которые участвовали непосредственно в защите государственных зданий и сооружений, в Киеве и в других регионах присвоили статус участника боевых действий чтобы на них распространялись все льготы, которые имеют те люди, которые с оружием в руках защищали там, интересы нашего государства в Афганистане там, или в других горячих точках. Я думаю, что хоть у нас войны и не было, слава богу, но ребята это заслужили. Это, по крайней мере, будет отношение общества. Определенное, определенное привилегированное положение. Мы единственное здесь. Что хотели вам сказать и продемонстрировать, это то, что мы рядом с вами в любую ситуацию. Я думаю, что вы здесь проговорили возможность ну, да, контакты. Я сейчас веду и не нарушу вашу Нет, мы с вашу с женскую идилию. Но в завершении хочу сказать, что как ариковчанин, как человек, который в армии служил, да... Я горжусь нашими ребятами, я благодарен за то, что они выражали слова поддержки, когда знали, что будут штурмовать это здание. И переживали, что их нет в Харькове, и они не могут нам помочь. И эта поддержка нам помогала. Вы же видите, что Харьков, в отличие от многих регионов, даже на пушечный выстрел не подпустил. А приезжала сюда там, по разным это данным, которые да, ну, порядка 100 человек это только те, которые приехали режиссировать это все. Если бы мне 10 раз пришлось выбирать решение надеть футболку ради поддержки ребят, просто чтобы показать, что мы рядом, я бы это сделал. За других пока правоохранителей сказать так не могу. Они пока еще своим жизненным путем не заслужили такой поддержки в людях. Но а пройдет время, имя Беркут нарицательно. Даже если вдруг заберет кому-то в голову переименовать это спецподразделение. Я могу сказать, Беркут имя уже нарицательное. Детей будут называть этим именем. Все, удачи вам.